Так, ну что, Кирилл, пойдем в лес? Сейчас. Пошли. Там, кстати, очень темно, и там хорошо светят, и ярко светят фонари. Ну что, сейчас я Ой. уже устал немного. Да ничего страшного, Миха, Илычем кровать пронесешь, и все будет нормально. Положи его туда почти. Угу. Опа. А тут какая-то... Ну, вот на кровать. Стой, а тут, может, что-то есть? На кровати вот этой. Кирилл! Нафига я тащу, чтобы поспать? Я поспать залег. Пока я время. Ладно, погнали. Сейчас. Разделяемся. Да пошел. Нет, стой, подожди. Тут, может, с помощью этой кровати можно залезть, посмотреть, что за тем забором. Там дорога. Кирилл, там дорога. Еще почему-то тот забор пропал. Иди на кровать залазь. Ладно. Что-то я не послушался. Кирилл, я не хочу здесь один. Мне страшно. Ладно, у меня есть кровать. А, хотя у меня пистолет тут есть. Я не зря же взял. Нет дробовик. Что здесь? Странно. Вот наша база. Надо пойти вот в этот густой лес. Медведь! На. Не зря же я дробаш взял. На, получай. Ух, какой живучий-то. Тут медведи тоже будут. Не говорили, не ходите в лес. Заблудишься. Ну, ничего со мной не случилось. Могу спокойно залезть. На автобус залезть на этот мост. Реально. Где тут можно упасть? Так. Так. Полезем. Вообще. Залезете. И пошлите. Может, там что найдем? Брата может. Кирюха! Ой, тут кто-то туфельки оставил свои. Прикольно. Я тут спал, ты чё мне помешал? А я какую почку нашел, блин? Я случайно посмотрел. Давай поедем, может, из этого чертового леса на моей крутой бархатной
машине. Садись. Ах ты ж. Погнали. Нет! Ну и вот, это конец серии. Всем удачи, всем пока-пока. Ставьте лайки на первую серию. Мы выживаем в странный лес. И дальше мы снимем в другом лесу. Ладно, всем удачи. Всем пока-пока. Смотрите мои предыдущие видео. И до свидания.